Буря в стакане или местные выборы. Именно. Билборды рулят, Лас-Вегас отдыхает. Результат известен. Снова победит тот, кто больше стырил. Но тихо, без яркого прошлого и очень личного и правильного. Количество денег, потраченных на победу, соответствует экономике страны. Страна бедна. Без перспектив. Но столица важнее для личной экономики фамильной. Именно. Голосуй, а то проиграешь. Что проиграешь при вашем-то выигрыше? Доски на гроб или счета для гроба? Город станет лучше, город станет краше, озера глубже, реки шире, воздух чище, дороги дороже. Парковки объемнее, концерты приятнее, праздники бодрящие. Вперед к победе! Кто не с нами, тот против нас. Надеюсь, вы меня поняли? Сказки, да и только. Именно.